Вот начали заниматься по Passat. Слышно, как она работает, как дизель. Вот сейчас, перед тем, как начнем разбирать все, чистить систему, нужно нам промыть систему. Вот такой промывочной. 5-минутка. Она имеет еще раскоксовочное свойство. Зальем, разберем машину полностью, прочистим, снова соберем, потом минеральное масло пару дней поработает на холостом, потом уже нормальное масло зальем. Вот, заливаем жидкость. Для промывки системы, масляной системы. Дадим теперь поработать 5 минут на холостом ходу. Заводи. Вот заводим с этой жидкостью уже. Заводи. Вот, завели. Всем салам. С вами снова Check Engine Service. Passat B5 2-литровый. Стучат гидрокомпенсаторы. Масло в головку не поступает. Двигатель работает как дизель. Насос поменяли. Насос не рабочий был. Новый насос. Айбек устанавливает снизу. Очень нелегкая процедура по установке насоса. Вот где она стоит. То есть ее очень тяжело туда запустить. Вот она, насос длинный очень. Гидрокомпенсаторы. В общем, из больших гидрокомпенсаторов 2 штуки не работает. Вот 2 разобрали. Маленькие все не работают. Вот сейчас пробуем мы их перезарядить. То есть, знаете, да? Как все прекрасно знают, как проверяется гидрокомпенсатор. Вот она. Вот ее когда нажимаешь, вот смотрим внимательно. Вот уходит туда. Внутрь проваливается гидрокомпенсатор. Не должно быть такого. Она намертво, как камень, должна держаться. Они все туда проваливаются. Из маленьких все не работают. Вот как Нурик вытаскивает. Как мы вытаскиваем такие стаканчатые гидрокомпенсаторы. Вот. Вот провалилось, все выпало. И вот показывает Нурик, они внутрь, то есть масло не поступало в гидрокомпенсаторы. Там есть пружина, 2 пружины. Одна с внутренней стороны, вот поршень давлет, и типа другая, второй пружинка вот внутри, вот это вот вместе с шариком, где шарик становится, она вот отсюда вытаскивается. То есть мы сейчас гидрокомпенсатор прочистим. Вот здесь показываю вам. Гидрокомпенсатор разобрали, прочистим. С помощью иголки откроем клапан. Вон там внутри игольчатый клапан есть внутри. Масло сюда наливаем, на клапан иголкой нажимаем. Маслом вот это заполняем, иголкой нажимаем и отпускаем. Она вовнутрь наполняется маслом. Те, которые будут работать, они не будут уже проваливаться. А те, которые будут работать, они будут держаться. Вот она. Проваливается. Камера сейчас не фокусируется. Ну, видно, в общем. Вот она проваливается. В общем,
Маслом надо заполнить все гидрокомпенсаторы, промыть. Это результат. Сейчас покажу, видеомонтаж сделаем, увидите. Вот продолжаем перезарядку компенсаторов, гидрокомпенсаторов. Вот мы наливаем туда масло, вставляем поршень, иголочкой надавливаем на клапан и поршень чуть-чуть вниз нажимаем, давим вниз. И вот, главное, чтобы там воздуха не было, и маслом наполнить. И вот, берем сам корпус гидрокомпенсатора, стаканчик, тоже наливаем маслица, сверху вставляем гидрокомпенсатор сам, и вот нажимаем, надавили, вот она щелкнула, вошла туда, все, у нас гидрокомпенсатор перезарядилась. Это вот теперь вот она незаряженная, вот она гуляет тут, нажимается, то есть проваливается поршень. А вот эти у нас перезаряженные, они все не работали там на двигателе, когда стояла в ГБЦ. На них сверху пальцем вот так вот давишь, они проваливаются туда. Они не должны провалиться. Вот они сейчас перезаряженные. Вот их мы нажимаем, все колом стоят. Вот так вот можно перезарядить. И начнет, она будет у вас работать. Это фольксвагеновские, на Audi такие же гидрокомпенсаторы, на Мерседесе без вот этого корпуса. На Мерседесе только вот такие компенсаторы. Такие компенсаторы у них стоят на коромыслах. То есть функция работы у них одинаковая. Вот. Следующий Нурик перезарядил. Они все у нас сейчас будут. Мы эту процедуру не первый раз делаем. Работает удачно, машина уезжает. У нас вот аккумулятор уже садится. Освещение выключилось на телефоне. В общем, это не первая процедура. Машины ездят, ничего у них, ни один компенсатор не стучат. По сей день ездит, приезжает нам периодически на диагностику, на обслуживание ТО. Вот таким образом можно избежать. Не стоит покупать эти гидрокомпенсаторы. Некоторые мастера ленятся, просто говорят: купите гидрокомпенсаторы. Эти гидрокомпенсаторы очень дорогие. Примерно одна штука 500 сомов. Ну, в рублях примерно так же 520 где-то выходит в рублях. Если все посчитать, это 20-клапанник, а V-образные они 30-клапанные идут. То есть посчитайте, умножьте, если у вас Audi V-образный, 30-клапанник, 30 клапанов по 550 рублей или по 500 сомов покупаете, сколько там, ну, не менее 100 долларов выходит комплект. Всем пока, ребята, перезаряжайте, не бойтесь, делайте. До следующих видеосъемок. Вот мы ставим компенсаторы. Айбек пока у нас снизу собирает. Вот компенсаторы вставили. Видно вам четко. Вот нажимаешь, они уже не давятся. Вот. Вот нажимаем. Они все уже перезаряженные в рабочем состоянии. Вот
Первый запуск. Продолжаем после перекачки гидрокомпенсаторов, после профилактики всей системы. Первый запуск. Давай, Нурик, заводи. Аккумулятор слабый, не крутит. Аккумулятор перекидываем. Давай. Нормально? Нормально. Ну вот и закончили всю процедуру. Завели. Как слышите, двигатель работает четко, ровно. Стука гидрокомпенсаторов уже нету. Ну, дальше будем смотреть сейчас на заведенном все подсосы, троение, вибрации. Все это уже на заведенном двигателе будет осматриваться. Дальше будут устраняться все недостатки. Ну, на этом мы заканчиваем процедуру с гидрокомпенсаторами и с масляным насосом. Всем пока. Смотрите наше видео. Вот, ребята, еще раз вам покажу. Вот машина стоит заведенная. Двигатель работает тихо, четко, без лишних троений. Вот она у нас уже теперь стала как бензиновый, а то было дизельная. Айбек, чуть-чуть газу дай. Вот. Вот как слышите, никаких звуков, стуков гидрокомпенсатора нету. Здесь слышно только вот этот клапан. Вот и все. У нас мороз немножко. Вот, операцию закончили. Теперь точно можно уже сказать этой машине пока, до новых встреч.